20 лет GQ, ребята. Я когда сюда шел, я в шоке был. 20 лет, ну, отличный возраст. Юный парень, у которого все впереди. Мне очень хочется пожелать держаться выбранного курса, держать марку, держать высоту. Всегда быть молодым, озорным, любопытным, всегда быть в кураже. Оставаться флагманом, ретранслятором этой свободы, самовыражения в стиле и в моде. Желаем, чтобы на обложках были самые талантливые люди. Оставаться всегда на острие, наверное, мужской моды в России. Пусть будет дольше, пусть будет свободнее, честнее, сильнее и ярче. Будь при этом справедливым и мудрым. Оставайтесь классными, модными. Продолжайте нас радовать классным изданием, лучшими джентльменами на этой планете. Я хочу, чтобы GQ стал жирнее. Спасибо, что вы есть. Спасибо, что вы устраиваете тусы, где можно поесть. Я голодный очень сильно. Нет, а главное, чтобы в России джентльмены не перевелись. А дальше все приложится. Я пожелаю того же, что и Дани Милохину, примерно в том же возрасте. Побольше совместок с Басковым. Много любви внутри вашей команды. Вперед. Вот. Поздравляю GQ с 20-летием. Дорогой GQ, с днем рождения. Всегда оставайся такой же стильной. Вы большие молодцы, вы мои хорошие. Все, вы в танцах. Пока. С днем рождения, GQ. Я очень люблю GQ. С днем рождения, GQ. Это лучшее, джентльмены, что было придумано за всю историю человечества. GQ, с днем рождения.